Всем привет! Как раз сегодня помыл машину и затрону наболевшую тему. В общем, уплотнители, скрип, точнее их скрип. Чем же лучше их смазывать, чем их лучше чистить? В общем, за все время эксплуатации машины пришел к выводу, что силиконом ни в коем случае смазывать уплотнители нельзя, потому что после этого все двери, все уплотнители начинают скрипеть, как какой-то диван. Едешь и просто невозможно. Везде со всех сторон раздаются скрипы. Поэтому попробовал я применить WD-40, давно уже. Результат оказался крайне положительным. Не было ни единого скрипа, писка от уплотнителей. Пока не кончилась ВДХ, делал все это дело ВДХ. Но сейчас есть у меня жидкий ключ Лавр. Попробую им промазать уплотнителя и уже посмотреть на эффект, поскольку они примерно идентичные должны быть жидкости, соответственно функции у них тоже должны быть идентичные. И для того, чтобы намазать уплотнитель, не надо распылять факелом по уплотнителю, просто надо на тряпочку распылить, протереть и так далее. В общем, главная задача при смазке уплотнителя – это его не смазать, а очистить от какой-либо грязи, от каких-либо жирных пятен. И, соответственно, таким образом он уже не должен скрипеть. Также я прохожу поверхность по двери, по периметру двери, где касается уплотнитель, для достижения максимального эффекта. И всем пока, ни в коем случае не применяйте силиконовую смазку для этих целей. Удачи и до новых встреч!